여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 우리는 지금 마태복음 18장에서 그 1만 달러 빚진 자에 대한 이야기를 하고 있습니다. Сейчас мы говорим через 18 глава о человеке, который должен был 10 тысяч талантов. 사람들이 인생을 살면서 가장 행복할 때가 언제인지 아십니까? Вы знаете, когда люди, живя в этой жизни, самый счастливый момент они чувствуют? 여러분들은 물론 뭐 이렇게 돈을 벌어 집을 샀을 때, 차를 샀을 때 행복할 겁니다. Да, конечно, когда покупаете дом или машину, вы чувствуете счастье. 근데 이제 그보다 더 행복한 것이 마음이 서로 흐를 때입니다. Но еще счастливее вы будете, когда ваши души будут перетекать друг к другу. 1만 달란트 빚진 자가 주인에게 1만 달란트 탕감을 받을 때 막 감동이 됐을 것입니다. Да, я думаю, что когда человеку простили 10 тысяч талантов, его душе что-то начало 그 사람이 происходить. 어떻게 마음의 감동을 받는지 잘 모르겠지만 Я не знаю, какие он впечатления тогда он получил. 주인이 나를 이 진짜 1만 달란트 빚진 나를 1만 달란트 손해 보면까지 나를 이렇게 복을 베푸시겠구나. Да, мой государь, хотя несет такие большие ущербы, но он все равно так любит меня и прощает мне долг. 주인이 정말 나 같은 인간을 긍휼히 여기시네. Такого меня, он жалился надо мной. 난 한 번도 이런 마음을 생각해 본 적이 없는데 Да, у меня никогда не было такой души. 우리 주인은 어떻게 그런 마음을 가졌을까? Но как наш государь может иметь такую душу? 이 사람이 그냥 1만 원 탕감 받아서 이제 내가 종으로 안 팔려가도 되고 아내와 같이 살 수 있고 자식 같이 살 수 있다. 그런 정말 좋은 면만 생각한다면 또 그렇게 생각할 수 있겠지만 Да, если бы он думал о том, что он не будет продан в рабство или его жена и дети не будут 이 사람이 проданы, 1만 달란트 탕감을 받아 자기 마음에 충격을 받았을 정도로 정말 이 말 믿어도 되느냐 싶을 정도로 놀라웠을 것입니다. но я думаю, ему было настолько удивительно, что ему сначала даже не было трудно поверить в 근데 это. 사실이었잖아요. Но ведь это была правда. 그리고 주인한테 너무 고마웠잖아요. Он был очень благодарен государю. 말로 할 수 없는 큰 은혜와 긍휼을 입은 겁니다. Он получил огромную милость, которую невозможно описать словами. 하나님이 우리 인간의 마음을 만드실 때 Когда Господь Бог создавал душу людей, 마음 자체는 눈이 없습니다. у самой души нет глаз. 이제 눈에서 보이는 것이 마음으로 전달되는 거고 То, что видят наши глаза, передает нашей душе. 마음 자체는 귀가 없습니다. Наша душа не имеет уха, 귀는 듣기는 하지만 그 느끼진 못합니다. но ухо может слышать, но не может 그 чувствовать. 귀가 들은 것을 마음에다 전달해 주면 Поэтому то, что ухо слышит, передает своей душе. 눈이 보는 걸 마음에다 전달해 주면 Когда глаза передают то, что они видят душе, 손으로 만진 걸 마음에다 전달해 주면 то, что мы потрогали руками, если это передается нашей 마음이 이제 душе, 그걸 느끼면서 이제 마음에 어떤 새로운 결정이 내려지고 마음이 형성되는 거죠. тогда душа начинает что-то чувствовать, принимает какое-то решение, образуется душа. 그러니까 자기가 1만 달란트 탕감을 받았을 때 Когда ему простили 10 тысяч талантов, 그 이제 이 종에게 막 큰 충격적인 은혜고 기쁨이고 감사죠. я думаю, это была огромная, потрясающая благодарность и радость и счастье для него. 그래서 이제 정상적인 면으로 생각하면 Поэтому, если нормально мы подумаем, 그냥 내가 오늘 종으로 팔려가다가 주인에게 1만 달러 탕감을 받아서 안 팔려가도 되고 그런 거 느끼게 되면 막 감사와 기쁨과 즐거움이 있어야 하는 겁니다. да, у него должна быть радость и веселье, потому что он должен был продан быть в рабство, но ему простили долг. 그래 그 이제 주인의 그 1만 원 탕감의 그 마음의 세계가 이 종 마음에 늘 머물러 있어서 И в нем должна быть та душа государя, который просил ему 10 тысяч талантов. 내가 제 1만 달러 탕감을 받았네. Мне простили долг в размере 10 тысяч 그 талантов. 고마운 마음이 마음속에 있어야 하는 것이죠. И у него должна была быть благодарная душа. 여러분 마태복음 마지막 부분이 예수님이 예화로선 이야기는 대부분 그런 이야기인데 Знаете, притчи, которые написаны в конце Евангелия Матфея, в основном такие. 1만 달러 탕감 받으면 자기의 주인의 마음을 받아서 자기도 100대는 탕감해주고 주인께 감사하고 그렇게 주인의 마음을 받아서 살아야 한다는 거죠. Если бы ему простили 10 тысяч талантов, он должен жить душой хозяина и простить 100 динариев. 이 이야기와 비슷한 이야기가 포도원 농부들에 관한 이야기인데요. И очень схожая история, это история про виноградаря. 우리 좀 이따 포도원 농부에 관한 이야기도 하겠습니다. Потом в дальнейшем я буду об этом рассказывать. 포도원 농부 아주 가난하게 살다가 주인이 포도원을 새로 주고 가서 이제 포도원 소주로 잘 살게 감사했습니다. Да, были люди, которые жили в бедности, но потом человек, господин виноградника, дал им пользоваться. 그래서 이 농부가 포도원 주인의 마음을 받아서
나같이 가난한 사람이 이 포도원을 줘서 우리가 배부르게 먹고 우리 아이들 잘 자라 복되게 했다. 늘 감사하다. 그런 마음을 받았어야 했다. И виноградари, они должны были благодарить и думать о том, хозяин жалился и дал мне такую возможность, поэтому я тоже должен миловать других людей. 당신은 어떻게 그렇게 성실하게 살아요? Скажите, как вы можете так жить честно? 성실하다고요? О, что честно живу? 말도 안 돼요. О чем вы говорите? 나 성실하니요. 진짜 내 태만하게 살았어요. Да, на самом деле, я никогда не был честным, я жил как попало. 그래서 내가 정말 아이들은 자라왔는데 돈도 없고 이렇게 내 안에 늘 영양실조 걸리고 옷도 다 떨어지고 이렇게 살았어요. И поэтому у нас не было денег, наши дети носили просто разорванные вещи, и мы так жили. 근데 주인이 나에게 이런 포도원을 주어서 나 같은 인간이 그래 복되게 살 수도 해주었어요. Но хозяин мне дал такой виноградник, чтобы мы могли жить в таком благословении. 내가 진짜 이런 사람이 아닌데 주인의 마음을 알고 나니까 На самом деле, я не был таким человеком, но когда я узнал душу хозяина, 나도 주인처럼 저렇게 살고 싶다. да, у меня тоже появилась душа, что я хочу жить как мой хозяин. 내가 가진 마음은 정말 나쁜 마음이고 악하면 이 마음 가지고는 안 될 것 같아서 Да, мне казалось, что с моей душой она настолько злая, что невозможно ничего сделать хорошего. 내가 절대로 성실한 것도 아니고 잘난 것도 아닌데 Понимаете, я никакой не честный, не хороший человек. 내가 살아온 삶하고 주인의 삶하고 너무 달랐습니다. Но моя жизнь и жизнь моего хозяина полностью отличалась. 쉽게 말하면 난 나밖에 몰랐습니다. И проще говоря, я знал только себя. 내가 배부르면 됐고 내가 잘 입으면 됐고 내가 건강하면 됐습니다. Главное, чтобы был я сытым, чтобы у меня была хорошая одежда, чтобы я жил здоровой жизнью. 내가 주인이 이 포도원을 만들 때 언제 만든지 아십니까? Знаете, когда хозяин делал виноградник, 먼 나라에 여행을 계획하면서 포도원을 만들었습니다. он делал виноградник, уже планируя путешествие в дальнюю 그래서 страну. 주인이 포도원 만드신 건 나 같은 불쌍한 놈 살리기 위해서 만들어졌습니다. И виноградник он сделал для того, чтобы спасти таких бедных людей, 주인이 как 먼 я. 나라 여행을 가시는 동안에 Пока он будет путешествовать в далекую страну, 주인이 나에게 이 포도원을 맡겨서 он мне дает такой виноградник 이 хороший. 좋은 포도를 따서 그냥 우리가 접을 짜가지고 팔아서 우리가 부유하게 살고 주인에게 세금만 조금만 내도록 해줬어요. Да, чтобы мы возделывали, что вы делали вино, потом продавая деньги, мы зарабатывали, немного просто давали хозяину. 나는 정말 우리 주인이 구두센 줄만 Я 알았는데 думал, что наш хозяин, он очень скупой человек. 포도원 이걸 하는 걸 보면 내 주인의 마음을 알게 됐습니다. Но видя на этот виноградник, я понял душу моего 그 хозяина. 내 마음에 나도 이런 주인과 같은 마음으로 살아봐야겠다. Тогда я понял, что я тоже хочу жить с душой 내가 хозяина. 지금까지 산 건 내가 잘난 내 생각으로 따라 살았는데 До сих пор я думал, что я самый умный, поэтому жил за своими 내 생각으로 мыслями. 주인의 마음으로 살아야겠다. Но теперь я хочу оставить мои мысли и жить душой хозяина. 농부와 그런 마음이 그 마음에서 자기 마음을 주인의 마음으로 바꿔버리면 Если работник поменяет свою душу на душу хозяина, 자기도 일생 동안 주인과 같이 행복하고 복되게 성실하게 살 수가 있었어요. тогда и он вместе с хозяином всю жизнь сможет жить благословенной жизнью. 이제 포도원 농부들은 자기가 포도원 소질 많고 배가 부르 거만해진 거죠. Но когда виноградари, они получили богатство, они стали очень 그 гордыми. 주인의 종들을 거만하게 때리고 시비가 생기고 Поэтому они начали избивать рабов хозяина, 그러고 ругаться 난 с 뒤에 ними. 주인의 종들을 죽이고 Потом начали убивать рабов 그리고 хозяина. 나중에 마지막 아들도 죽이고 В конце убили сына хозяина. 그게 적은 것 같지만 주인의 마음을 받아들이냐 안 받아 그 차이였다는 거예요. Хотя маленькая, но причина была в том, что они приняли душу хозяина или не приняли. 하나님이 노아에게 내가 세상을 물로 심판하겠다고 말씀하셨습니다. Бог сказал Ною, что я буду судить мир водою. 하나님 노아에 그 말씀하실 때 왜 말씀하셨냐 하면은 Почему, когда Бог говорил Ною, сказал Ною 인간의 это? 죄악이 세상에 관영해서 Потому что грех человеческий наполнил 내가 мир. 세상을 물로 심판하겠다는 마음에 심판이 내 마음에 있었습니다. И поэтому у Ноя появился у Господа Бога суд в душе. 내가 노아를 통해 모든 백성에게 세상 심판할 이야기를 했습니다. И Бог сказал через Ноя, что Он будет судить весь этот мир. 그 세상의 모든 사람들이 그 이야기를 들었습니다. И все жители мира услышали эти слова. 근데 그 사람들은 하나님이 하신 그 말씀을 마음에 받아들이지 않았습니다. Но они не приняли то слово, которое говорил Господь Бог 만일에 им. 여러분 하나님이 하신 그 말씀을 Если 받아들였으면 бы они приняли слово Господа Бога, 하나님의 마음에 홍수가 있었습니다. в душе Господа был потоп. 노아 그 말씀을 받아들이니까 Когда Ной это слово принял, 노아 마음에도 홍수가 왔습니다. и в душе Ноя образовался потоп. 노아는 그래서 방주를 지어야 했고 Поэтому Ной должен был строить 양식을 ковчег, 준비해야 했고 должен был заготовить 방주 пищу, 안에 들어가야 했습니다. должен был войти в ковчег. 다른 사람들은 어떻게 됐습니까? Но как поступают другие люди? 하나님 세상 물로 심판을 말씀하실 때에 Когда Бог сказал, что будет судить водою мир, 분명히 하나님 마음 안에
홍수가 있습니다. В душе Бога уже был потоп. 그들은 그 말씀을 받아들이지 않았기 때문에 Но поскольку они не приняли это слово, 그 마음에 홍수가 없었습니다. в их душе не было потопа. 1만 달란트 빚진 자가 그랬습니다. Тот же самый человек, которому простили 그가 10 그 тысяч 큰 은혜를 талантов. 입었을 때 Когда он получил такую большую милость, 자기 마음으로 살지만 주인의 마음으로 삶을 바꾸어야 했습니다. он должен был оставить свою душу и жить душой хозяина. 주인의 마음은 너무 따뜻하고 Душа господина очень теплая, 주인의 마음은 너무 크고 она очень великая, 너무 긍휼이 많은 마음이라서 и в нем очень много милости. 주인은 분명히 내가 1만 달러 탕감해 주면 Да, поэтому хозяин прощает 10 тысяч талантов. 세상에 고마워서 Да, он думал, что слуга 자기도 будет 다른 사람의 благодарить. 빚을 탕감해 그렇게 하겠지. И государь думает, что он также будет поступать, как 주인은 он. 그걸 기다렸습니다. Господин ждал от этого человека подобного. 그리고 주인은 이제 그날부터 뭘 받겠습니까? И как вы думаете, на что смотрел господин с того 1만 дня? 달러 빚진 자의 마음을 보았습니다. Начал смотреть на душу человека, которому простили 10 분명히 тысяч 내가 талантов. 1만 달러 탕감해 줬기 Я 때문에 ему простил такой большой долг. 이 사람 마음 안 내 마음이 좀 들어있겠지. Поэтому, наверное, в его душе есть и моя душа. 내 생각이 그 속에 머물러 있겠지. Наверное, моя душа находится в его 이 душе. 사람이 이제 내 마음으로 살겠지. Наверное, он будет жить теперь моей душой. 나와 같은 삶을 살겠지. Наверное, он будет жить так же, как я. 나를 닮아가겠지. Наверное, он будет становиться схожим, как я. 주인은 그렇게 생각을 했을 것이다. Господин точно так подумал. 그런데 안타깝게도 1만 달러 탕감 받은 사람은 Но, к сожалению, 탕감은 받았는데 но, к сожалению, человеку, которому простили долг, хотя он получил прощение долгов, 뭐가 1만 달러 탕감해 줬습니까? но что просило его долги? 주인의 마음 안에는 긍휼이 1만 달러 탕감해 줬습니다. Милость, которая есть в душе хозяина, простила его долги. 그런데 주인의 마음을 더듬으면 И если он будет смотреть на душу 1만 хозяина, 달란트만 빚진 자가 아 우리 주인의 마음에 긍휼이 있구나. то этот человек увидит, что в душе хозяина есть 우리 милость, 주인의 마음에 자비가 у 있구나. него есть благодать, 우리 주인의 마음에 사랑이 в 있구나. душе моего хозяина есть 우리 любовь, 주인의 마음에 은혜가 в 있구나. душе его есть милость. 나도 그 긍휼과 사랑과 자비와 은혜 안에서 살고 Я 싶다. тоже хочу жить в милости, любви хозяина. 그리고 내가 주인의 마음을 받아들이겠구나. И тогда я смогу принять душу хозяина. 주인의 마음으로 살아야겠구나. Теперь я буду жить душой хозяина. 그런 마음들이 이 1만 달 빚진 자에게 있어야 하는 것이죠. Понимаете, такая душа должна была быть у этого человека, который просили долг. 근데 여러분 이 사람은 주인에게 탕감을 받았지만 주인의 마음을 받아들이지 않았어요. Но хотя этому человеку простили долги, но он не принял душу хозяина. 여러분 저는 지금까지 복음에 참 많은 사람들을 보았습니다. Знаете, я передавая Евангелие, встретил очень многих людей. 여러분 정말 1만 달러 빚진 사람처럼 Как этот человек, которому простили 10 тысяч 멸망을 талантов. 받을 죄에서 구원을 받고 은혜로 죄 사함을 받았어요. Да, мы должны были погибнуть, но по милости Господа Бога мы спаслись. 근데도 참 많은 사람들이 그 은혜를 감사하거나 찬양하거나 은혜를 배우 주인의 마음을 알고 그 마음을 받아들이고 그렇게 살질 않습니다. Но многие люди, хотя приняли такую милость, но они не знают причину, душу Господа, который дал 그냥 им такую 자기 милость. 잘난 줄 알고 Они думают, что они молодцы. 자기 생각을 따라 Они следуют за своими мыслями. 자기 마음을 따라 그냥 사는 И 것이죠. следуя за своей душой, они просто живут. 일반 나는 빚진 자의 이야기 속에서 그 부분을 강하게 하나님은 표현하고 있습니다. И в этой истории Господь Бог очень ясно показывает эту душу. 만약에 여러분 예수님은 죄 사함을 받고 거듭났다 할지라도 Даже если вы родились свыше через Иисуса Христа, 여러분이 정말 이 예수님의 마음을 받아들이고 이 하나님의 사랑을 마음에 받아들이고 그 마음으로 살지 아니하면 но если вы не получите душу Иисуса, если вы не примете любовь Господа Бога и не будете жить этими вещами, 1만 달란트처럼 다시 빚진 자처럼 다시 감옥에 들어갈 수밖에. как этот человек, в конце концов, вы окажетесь в темнице. 오늘 정말 죄 사함 받고 거듭났다 온 사람들이 많습니다. На сегодняшний день многие люди говорят, что они получили прощение грехов и родились свыше. 분명히 이 사람은 1만 탕감 받은 죄 사함 받은 것 마찬가지인데 Да, действительно, ему просили долги то же самое, что мы получили прощение 1만 달 грехов. 탕감을 받고도 주인의 마음을 받지 않은 것처럼 Но как он не принял душу хозяина, хотя ему просили такой большой 죄 долг. 사함을 받고도 여전히 자기 마음으로 살면 Если мы получим прощение грехов, но если мы будем жить своей душой, 1만 달은 빚진 사람 똑같은 인생을 살게 마련이란 거죠. то как этот человек мы также будем жить. 여러분 이야기는 예수님 만든 이야기이기 때문에 Это история, которую придумал Иисус. 진짜 이런 사람이 있었는지 모르겠지만 Поэтому я не знаю, действительно ли существовал такой 저는 제가 교회 человек. 안에서 하나님을 섬기면서 Но живя в церкви и служа Господу 이런 Богу, 사람들을 많이 만나보는 것이죠. я много раз встречал подобных 죄 사함 людей. 받고 기뻐하고 Они получили прощение грехов и радовались, 즐거워하고 веселились, 행복해하고 были счастливы. 그렇습니다. Да, были такие люди. 근데 삶은
죄를 사해준 예수님 마음으로 살지 아니하고 Но в их жизни они не живут душой Иисуса, который просил им долги. 여전히 자기의 욕망으로 살고 Живут, следуя за своими желаниями. 여전히 자기의 정욕대로 살고 Живут, следуя за своими 여전히 наслаждениями. 쾌락을 따라가면서 Следуют исполнять свои желания и 그 наслаждения. 은혜를 깨닫지 못하고 있다는 거죠. И эти люди не понимают милости 그래서 Иисуса. 예수님은 일만 달란트 비친 이 이야기를 우리에게 자세히 해서 Поэтому Иисус очень подробно рассказал эту притчу нам. 네가 일만 달란트 탕감을 받았지만 Тебе хотя простили 10 тысяч 내가 талантов, 죄사함을 받았지만 хотя ты получил прощение грехов. 네가 죄사함보다 더 중요한 건 하나님의 마음을 예수 그리스도의 마음을 받아야 해. Но что важнее, чем прощение грехов, это ты должен получить душу Иисуса, душу Бога. 얼마나 많은 사람들이 Но на сегодняшний день очень многие 죄사함 люди, 거듭나 구원을 받고도 хотя получили прощение грехов и получили 그 하나님의 спасение, 은혜를 깊이 생각하고 하나님의 마음을 내 마음에 받아들이지 못함으로 말미암아. но из-за того, что они глубоко не думают о душе Господа Бога, и потому что не 이런 принимают Его 죄사함은 душу. 그 엄청난 은혜를 입고도 Поэтому хотя получили такую милость, что получили прощение 신앙이 грехов, 파선하고 но их духовная жизнь 자기가 разрушается. 잘난 줄 알고 Они думают, что они молодцы. 내가 잘났으니까 일만 난 탕감 받았지. Они думают, я молодец, поэтому мне простили 10 나 тысяч 뭘 하면 талантов. 잘 돼. Что бы я ни делал, у меня все будет 내가 получаться. 일만 탕감 받아서 탕감을 Мне 받았어. простили 10 тысяч талантов, потому что я 난 должен был. 정말 행운아야. Я такой удачный 난 человек. 뭐든 하면 잘 돼. Чем бы я ни начинал, у меня все получится. 이런 식으로 자기를 믿고 자기의 삶을 사는 사람들이 세상엔 너무 많다는 것입니다. В этом мире очень много людей, как этот человек, живет своей душой. 여러분 저는 제가 구원을 받고 저도 주님을 섬기면서 Знаете, когда я получил спасение и начал служить Господу Богу, 1만 달란트 탕감받은 사람이 이제 자기가 탕감받아서 이제 잘 살고 싶어 백대나는 빚진 자는 옥에 넣듯이 저도 그런 마음에 종종 이끌릴 때가 있었어요. да, порой у меня была такая же душа, как у этого человека, который получил прощение 10 тысяч талантов, но посадил человека, который 이제 должен был 내가 500 죄 사함 динариев. 받고 구원받았으니까 Я получил прощение грехов, 좀 잘 살고 싶고 поэтому я хочу жить хорошо. 좀 편하게 살고 싶고 Я хочу жить в комфорте. 세상을 누리고 싶은 그런 마음들이 종종 내 마음에서 일어나서 내 마음을 서서히 먹어 들으려고 했습니다. Да, порой у меня появилось желание жить и наслаждаться этим миром, поэтому такая душа наполняла мою душу. 내가 근데 그럴 수 없었던 이유가 하나 있었습니다. Но есть причина, почему я не мог так поступить. 제가 예수님을 만나기 전에 До того, как я встретился с Иисусом, 얼마나 내 삶이 비참했고 처참했는 걸 압니다. я увидел, насколько моя жизнь была жалкой и безвидной. 예수님이 내게 이런 삶을 주시기 위하여 Для того, чтобы даровать мне такую жизнь, 당시 십자가에 못 박혀 죽어 피를 흘리시면서 나에게 이런 삶을 주셨습니다. Иисус, умирая на кресте, Он пролил свою кровь и таким образом дал мне такую жизнь. 그래서 내 속에도 똑같이 육신의 욕망이 있어서 나를 끌고 쾌락으로 세상 쪽으로 끌고 가려고 합니다. У меня тоже есть плотские мысли, поэтому начинаю вести, чтобы я жил по наслаждениям мирским. 솔직히 말씀드리면 저도 그 마음에 끌리지 않는 게 아니었어요. Честно говоря, у меня тоже было такое время, когда я следовал за этой душой. 나도 즐거워하고 싶고 Я тоже хотел веселиться. 정말 즐기고 싶은 많은 것들이 있었습니다. Было много вещей, чем я хотел наслаждаться. 더 이렇게 좋은 음식 먹고 더 좋게 살고 더 화려하게 살고 싶은 그런 욕망들이 내 마음에 나도 와 보면 어느 날 들어있는 거예요. Да, порой я сам не замечал, как внутри меня оказывалась та душа, которая хочет стать богаче, жить ярче жизнью. 이 마음을 누가 넣었어? Я думал, кто это мне дал такую душу? 깜짝깜짝 놀랄 때가 있습니다. Понимаете, порой я так удивляюсь, смотря на 그리고 이제 себя. 내가 구원받기 전에 갔던 내 삶을 봅니다. Потом я вспоминаю ту жизнь, которая была до спасения. 내가 이렇게 멸망을 당할 수밖에 없고 저주를 받을 수밖에 없고 Я должен был погибнуть, получить проклятие. 인간이 너무 어둡고 방탕하게 살았었는데 Да, я жил во тьме, очень распутной жизнью. 정말 소망 없이 행복이 뭔지 모르고 살았었는데 Я жил без надежды, я не знал, что такое счастье. 근데 나에게 이런 은혜를 베어 복음을 전하게 하셨고 목사가 되게 하시고 복음자들 많은 길을 열어주시고 Но Бог помиловал, чтобы я мог передавать Евангелие, чтобы стал пастором, и чтобы открыть путь передо 그 мной. 주님의 마음을 생각하면서 Думая о душе Господа, 내가 내 육신의 욕망을 따라 살아온 그 결과가 너무 허무한 것입니다. я вижу, что следуя за моей плотью, жизнь будет ужасной. 주를 바라보고 주를 믿고 사는 삶으로 또 내가 다시 들어갈 수가 있고 Поэтому я могу снова вернуться в жизнь, в которой я смотрю и 얼마 하다 выполняю 보면 내가 Бога. 또 육신의 욕망으로 막 끌려다가도 Потом проходит время, я снова иду к плоти. 다시 내가 나를 보면은 난 진짜 구원받기 내가 어땠던 사람인데 Потом, смотря на себя, я вижу, я не мог раньше жить 내가 до спасения 얼마나 так. 악했고 얼마나 절망 속에 얼마나 고통 속에 있던 사람인데 Я был такой греховный, злой, в таком проклятии и несчастье жил. 주님께서 내게 어느 내게 이런 은혜를 베푸셨구나. Но Господь Бог такую милость мне явил. 그래 생각을 하면 생각을 할수록 그 삶을
살 수가 없었습니다. И чем больше я об этом думал, я не мог жить, следуя за плотью. 여러분 저희들 어릴 때는 가난하기도 하고 어렵기도 했으니까 생각을 많이 하고 살아야 했습니다. Знаете, в детстве мы были очень бедными, поэтому нам нужно было очень много думать. 우리가 생각 없이 살면 뭘 해도 실패할 수밖에 없었는데 Если мы живем не думая, то во всем мы будем терпеть крах. 지금은 삶이 너무너무 좋아져서 부유해져서 그냥 대충 살아도 모두 다 잘 살고 있습니다. Знаете, сейчас так жизнь стала хороша, что можно особо не думать, и мы будем жить 그래서 нормально. 생각 없이 그냥 자기 욕망대로 자기 생각 사는 사람들이 너무 많습니다. И очень многие люди просто не думая живут за 그리고 своими 내가 이제 наслаждениями. 1만 달러 빚진 거 탕감받은 하나님의 은혜야. А то, что мне просили 10 тысяч талантов, это 이제 милость 내가 Бога. 얼마든지 행복하게 살 수가 있어. Теперь я могу жить счастливо. 얼마나 즐겁게 살 수 있어. Я смогу жить весело. 그러면서 자기 육체의 쾌락이나 욕망을 따라서 1만 달러 빚진 자처럼 세상으로 빨리 흘러가다가 И как этот человек очень просто следует за мирскими наслаждениями, за этим миром. 주인이 그 사람을 다시 감옥에 넣고 빚을 갚도록 거기 놔두는 И в 것처럼 конце концов господин сажает его в темницу, чтобы он вернул долги. 그렇게 당하는 사람들이 세상에는 너무너무 많습니다. И таких подобных людей в этом мире очень-очень много. 한때 제사함 받으면 막 기뻐하고 Да, одно время они радовались за то, что получили 한때 прощение 정말 내가 грехов. 끝났다고 기뻐하고 즐거워하던 사람인데 Это они радовались, потому что родились свыше. 어느 날 보면은 다시 감옥에 가 있습니다. Но если посмотреть в один день, они оказываются в темнице. 저 사람 그 탕감 받았잖아. Этому человеку уже простили долги. 근데 아직까지 교도소에 있어. Почему он в тюрьме до сих пор? 이해가 안 가잖아. Непонятно же. 주인이 그거 다 탕감해 줬는데 Господин же все простил ему. 왜 교도소에 다시 가 있지? А почему он оказался снова в темнице? 그 모든 죄를 탕감 받았는데 Ему же простили уже все долги. 이해가 안 가잖아. Непонятно. 아니야. Нет. 저 사람은 탕감은 받았지만 Хотя ему простили долги, 주인의 마음을 받아들이진 않았어. но он не получил душу хозяина. 그 주인하고 다른 마음의 세계로 사니까 Из-за того, что он живет с другим душой. 자기의 100대는 빚진 자를 긍휼을 베풀지 못했어. Поэтому он не смог простить тому человеку, который должен был ему 100 динариев. 그래서 주인이 다시 감옥에 집어넣은 거야. Поэтому государь снова его посадил в темницу. 난 마땅하다고 생각해. Я думаю, что достойно ему посадили. 그래야만 한다고 Я 생각해. думаю, что так нужно поступать 그럴 с такими 수밖에 людьми. 없다고 생각을 해. Я думаю, что государь был вынужден 예수님 이야기를 통해서 через эту историю 우리의 Иисус 삶을 너무너무 정확하게 보여줘요. очень точно показывает нашу 근데 жизнь. 우리 삶을 살면서 내 생각대로 내 이런 나 유익을 위해 사는 게 뭐가 잘못된 거야? 당연한 거지. 너 같으면 이렇게 안 살겠어? 그렇게 많은 사람이 많습니다. Но многие люди говорят, а что тут такого в том, что я живу ради себя? Разве ты бы не жил бы таким же образом? 그런 생각하기 전에 반대 생각을 했어야 했다. Но прежде чем так подумать, надо было подумать 내가 по-другому. 1만 원 단가를 받지 않으면 내가 어떻게 됐을지 알아? Если бы мне не просили 10 тысяч талантов, как я бы жил до 내가 сих 내 пор? 몸 다 바쳐도 내가 부족해. Даже если я отдам все свое тело, этого не 너 хватит. 어떻게 하나님만 위해 그렇게 살아? Как ты можешь так не жить ради Господа Бога? 야, 내가 탕감하고 살았더라면 내가 어떻게 될 줄 알아? Ты знаешь, что бы было бы, если бы мне бы не простили? 우리 아들, 딸 다 종으로 팔려가고 왜 내 뭐- 아들 팔려 나도 종으로 가고 Моего сына, дочь, жену, и меня все продали бы в рабство. 내가 매일매일 내가 아들 보고 싶고 딸 보고 싶고 울고 그렇게 비참하게 살아야 난데 Я должен был каждый день плакать, скучать по моему сыну, по своей дочери. 주인은 내게 은혜비 이런 귀한 복을 줬는데 Но хозяин так жалился и поэтому дал такую большую 내가 милость. 이렇게 사는 게 너무 당연하지. Поэтому то, что я живу так, это нормально. 내가 나를 위해 살면 주를 섬기는 너무 당연하지. Я не должен жить ради себя, я должен служить Господу. 근데 여러분 마태복음 18장은 그 종은 Но это слово, которое написано в 18 главе Евангелия 그 Матфея. 은혜를 입고도 자기 욕망이나 자기 정욕을 따라 살더라. Хотя получил свою милость такую, но он следует за своей душой и живет. 결국 그 사람 감옥에 갔잖아. Потом в конце концов он оказался в темнице. 난 그것보다 주인의 마음을 받는 게 훨씬 좋다고 생각해. Я считаю, что принять душу Господина намного лучше, чем жить 난 как 그 он. 주인의 마음대로 사는 이게 너무 좋다고 생각해. Я считаю, что жить с душой Господина будет намного 내가 лучше. 자유롭고 주인도 기뻐하고 즐거워하시고 Я буду свободен, и государь будет 우리 радоваться мной. 얼마나 행복하고 복된 삶을 사는가. Представляешь, какой мы благословенной жизнью будем жить? 성경 우리에게 이런 이야기를 자세히 말해주고 있어요. И Библия нам очень подробно рассказывает об этом. 그냥 탕감받아 기뻐만 하지 말고 Не просто радуйтесь за то, что вам простили долг. 정말 우리가 제사함 받아 기뻐하지 말고 Не просто радуйтесь за то, что вы получили прощение грехов. 주인이 나를 탕감해 주지 않았더라면 Да если бы Господин не простил бы 내가 мне, 지금 어떤 삶을 살았을까? то какой жизнью бы я сейчас жил? 주인이 내게 은혜를 베풀어 주지 않았더라면 Если бы Господин не помиловал бы меня, 제가 정말 어떠하게 살았을까? то какая бы жизнь у меня была бы? 이제 그런 생각들을 해보면 Именно об этом, когда вы начинаете думать, 내가 주님아 내 몸 다
다 드려도 부족하고 Тогда будет не хватать, даже если я полностью отдам 내 себя. 생명 다 드려도 부족하고 Даже если всю свою жизнь отдам, будет этого мало. 정말 내 가정 다 드려도 어차피 그 주의 것인데 Даже если всю семью я отдам, все равно это Господа Бога. 나는 나도 потому 내 что- 아내도 내 아들도 내 딸도 내 가진 모든 게 주의 것이요. Поэтому и себя, и жена, и дети, это все Господа. 그리고 주인이 마지막으로 И поэтому Государь в последний раз 내 마음도 빼앗아 가시고 забирает мою душу 주인의 마음을 내 마음에 넣으셨어요. и дает мне свою душу. 그래서 우리는 주인을 섬기며 И когда мы служа Господу, 주인의 마음을 가지고 живем душой хозяина, 주인을 기쁘게 하는 일로 섬기는 거야. и мы живем, радуя хозяина. 그 내가 이런 삶을 사니까 Я живу такой жизнью, 주인에게 속한 모든 걸 도우는 걸 봤어. поэтому я видел, как хозяин во всем мне 주인 помогает. 앞에 길을 여시고 복음의 문을 여시는 걸 봤어. Я видел, как он открывает путь передо мной, чтобы я передавал Евангелие. 제가 이번에 러시아에 방송하기 얼마나 감사한지. Знаете, я очень благодарен за то, что могу проповедовать через трансляцию 나는 в России. 상상도 하지 않았는데 Я даже представить себе не мог. 하나님이 길을 열어 주셨어. Но Господь открыл мне такой путь. 네가 크리스마스 칸타타 다녀온 사람들에게 너무 감동적인 이야기를 했어. Когда мы слушаем тех людей, которые были на контакте, которые в Америке, они 하나님 우리 속에 потрясены. 이런 아름다운 세계를 주셨어. Так Бог дал мне такую удивительную жизнь. 우리가 케냐에 야유 스타디움 집회하는 거 생각하면 너무 감격스러워. Когда я представляю, что в стадионе Яиру в Кении будем проводить семинар, очень большая благодарность. 수많은 교회 목사님들이 와서 우리를 돕고 있어. Да, многие пасторы из разных церквей приходят и 그건 помогают нам. 우리에게 속하지도 않는 사람들이고 Те люди, которые не принадлежат 다른 нам, 교단에 속한 사람들인데 они являются другой церковью. 그들이 100명씩 500명 900명씩 찾아와서 같이 마음을 도와서 일을 준비하고 있는 거야. Но 100 человек, 500 человек, 900 человек приходят и помогают одной душой. 이런 생각을 하면 Когда я думаю об этом, 얼마나 감사한지 모릅니다. знаете, не представляете, насколько я благодарен. 저는 그냥 1만 나를 빚지다 탕감받았구나. Да, просто 10 тысяч талантов простили мне. 너무 좋았겠다. Наверное, было хорошо. 까불다 다시 감옥에 갔구나. Потом обнаглел, поэтому попал в темницу. 그냥 그렇게 생각을 Я 했어요. просто сначала так думал. 근데 이 말씀을 읽으면서 Но когда читал это слово, 말씀 속에 내 자신의 모양을 볼 수 있었고 я в слове обнаружил свой вид. 이 말씀 속에 하나님의 마음을 볼 수 있었고 И в слове я смог увидеть душу Бога. 그 말씀 속에 나타난 하나님의 마음이 내 마음을 잡고 일생 동안 이끌어가는 걸 볼 수가 있습니다. И я видел, что эта душа, которую я обнаружил, начала вести мою жизнь. 그래서 주인은 지금도 저를 볼 때 기뻐하실 줄 믿습니다. Я верю, что Господь, когда смотрит на меня, Он радуется 아, сейчас. 저 종이 내 마음으로 사는구나. А это слуга, он живет моей душой. 저 종이 나를 닮아 사는구나. Это слуга хочет быть схожим со мной. 놀랍지 않습니까? Разве вам не удивительно? 여러분도 주님 보실 때 그런 사람이 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы и вы стали перед глазами Господа. 감사합니다. Спасибо.